Мої вітання в ефірі тема дня і до нашої студії завітав Михайло Грябов, голова Одеського астрономічного товариства. Я рада вітати вас, в нашій Добре студії. День. Добрий день. Отже, 30 червня відзначається День астероїда, і людство досить насторожено ставиться до цих небесних тіл з огляду на їхню можливу небезпечність. Що говорять сучасні дані дані, чиї астероїди, які можуть становити загрозу для нашої планети Земля? Ну, кратенькая история, надо mm -hmm. напомнить. Действительно, значит, 30 июня 1907 года пролети, прилетел, и такое явление называется Тунгусский метеорит, на самом деле, да, который пролетел над Сибирской тайкой. произошел большой взрыв, повал леса, многократная ударная волна проходила, ну, в общем, земля так буквально прочувствовала этот удар. Хотя, на самом деле, вот, э, загадка до сих пор сохраняется. А что это было? То ли это был метеорит, то ли это была комета. Ну, оценочные, там, это, до 200 метров, может быть, ее были размеры, не такие уж вроде как и большие, но эффект, конечно, был произведен колоссальный. К счастью, он, это произошло на удалении от больших городов, и по сути жертв среди людей, ну, было практически мало. Но тем не менее, вот это явление, оно было, конечно, нас, ну, как говорят, предупреждением, я бы сказал, определенным предупреждением нам о том, что такие значит, события могут повториться. И вот надо сказать, что инициатива и ученых, и э, людей искусства в 2017 году была в том, чтобы учредить такой день астероида, но не только вспоминать о том, что они существуют, но привести такую деятельную программу по предупреждению возможности столкновения Земли с астероидом и каким-то мерам, которые можно принять. И вот такая программа была принята, и надо сказать, что она успешно реализована. Сегодня мы знаем хорошо номенклатуру всех очень крупных астероидов, которые где они пролетают и как, Сегодня существует уже большая сеть телескопов, которые отслеживают окружающее космическое пространство. И самый крупные объект, это более километров, мы уже абсолютно точно знаем их орбиты, как они могут пролетать. Есть более мелкие, которые еще требуют своего обнаружения, как говорится. Но вообще-то вот есть сайт даже существует, где отмечается сейчас около Земли пролетает примерно около 3000 таких астероидов, близко пролетающих mm -hmm. к Земле, но на расстоянии чуть дальше Луны. Они размеры имеют от десятков метров до сотни метров. Но астрономы за ними наблюдают, потому что их пролет вблизи Земли может в последующем привести к тому, что они изменят свою орбиту и могут стать опасными. Так что, как бы, астрономия следит за такими объектами. Ближайший из крупных объектов, мы значит, знаем, астероид Апофис, который в 2029 году будет пролетать вблизи Земли, достаточно крупный. Он будет на удалении, но удаление уже таком, где летают даже спутники, больш... современные спутники. Поэтому вот это, так сказать, некоторая головная боль пока на сегодняшний день. Ну и вообще в целом отрабатываются и специальные компьютерные такие игры, даже программы защиты mm -hmm. от ударов астероидов, когда может быть локальный удар там по какому-то городу или по какому-то территории. Ну пока надо сказать, что единственное, что уже удачный эксперимент заключается в том, который был произведен в космосе, это попытка отклонить этот астероид от движения к Земле. Вот этот успешный эксперимент был проведен недавно, и удар был по, сделан по астероиду, который ходил в такую двойную систему. Вот. И надо сказать, что эффект был даже неожиданным. Оказалось, что при ударе ракетой по этому астероиду он изменил свою орбиту. Кроме того, во время, после удара образовался длинный хвост у этого астероида. Он превратился в какую-то комету даже. И выяснилось, что этот астероид представляет собой груду щебня. Вот просто она слиплась и вот так существует. Uh -huh. Интересный момент, какой астероид, он цельный или он состоит из таких мелких фрагментов. И вот этот астероид после удара восстановил свою форму. Все, что от него отлетело, обратно на него и село, обратно же. Uh -huh. Вот такой любопытный момент. Поэтому повторяю, что эта тема постоянно в поле зрения астрономов, и идет непрерывное слежение. Uh -huh. Будем надеяться, что нам не ожидают какие-то сюрпризы. Но вот более, еще более мелкие объекты, размером там 10-20 метров, способны тоже привести к неожиданностям в 2013 году там на челябинском взорвался вот такой метеороид который упал, был найден его фрагменты, в отличие от Тунгусского метеорита, когда мы не нашли вообще ничего, был найден фрагмент, и он произвел довольно заметные нарушения, там в городе стекла повылетали, здания были повреждены ударной волной. Не прямым ударом, а вследствие uh -huh. удара. Так что вот проблема такая, как она существует. Но я хотел бы внимание телезрителей еще на другой аспект, связанный с астероидами, потому что астероиды стали в зоне внимания еще потому, что они обладают несметными сокровищами. Все закро... uh -huh. астероиды, многие из которых состоят из чистых металлов железа, никеля, платины и, возможно, даже и золота. Вот такие вот элементы сегодня летят космические аппараты, которые исследовать будут. Вот психея такая, такой астероид есть, который в 2029 году подлетит к такому астероиду и будет изучать его. З чого він стоїть. Так що от астероїди на самом деле ну, не просто нам українська, вони нам ще перспективу прийдуть, як угу. би, создають будучих угу. технологій. Та що, може, быть, ще не полетять що літають в Луну в початку і падуть астероїди і добувати полізні скапати. Так, але все ж існує думка, так, можливо, нав'язана до фільмами, так, що пересічний громадянин думає, що по астероїду можна вдарити, так його розбити. Але тут же загроза, те, що залишки, уламки астероїда это не не будуть. очень удачное решение, <coughs> даже совсем неудачно. Поэтому сам был уча способ изменить траекторию движения астероида. Такие технологии уже сейчас испытываются, и думаю, что они будут как раз наиболее эффективными. То есть они спасут Землю, но не создадут вторичный какой-то эффект. Значит, нещодавно були на конференції в Болгарії, там теж порушувалося, так, питання астероїдів, як взагалі і Одеська наукова спільнота долучається до дослідження. Вот. Ну, тут конференция была несколько иного плана, конечно. Мы как раз вот уже коснемся с вами другой темы. Эта тема связана с проявлением космической погоды и солнечной активностью. Это акту... тема чрезвычайно актуальная была. Событие 10-11 мая, когда прошла очень большая магнитная буря, которая вызвала полярные сияния по всей Земле. Такого очень давно не наблюдали, чтобы в Африке наблюдать полярное сияние. Это mm -hmm. что-то невероятное было. Вот, поэтому проблема показалась, что это серьезно. Причем это серьезно даже не только по влиянию на человека, а на все системы коммуникации, которыми мы пользуемся. Вот. И конференция была в значительной степени именно посвящена этому вопросу. Вот. У нас было отдельное совещание украинское, болгарское и с участием еще Финляндии по посвященной космической погоде. Вот. И мы выработали ряд таких программ исследовательских, которые мы сейчас mm -hmm. пытаемся реализовать и подали на гранты соответствующие. То есть тема это очень актуальна, и мы утверждаем что она будет продолжена у нас и на Гамовской конференции. Вот и многие конференции другие по всему миру обобщает результат этого события. В общем, тема тоже, так сказать, очень, я бы сказал, даже, может быть, более актуальная, чем mm -hmm. со стройным вот, связаны. То есть Солнце у нас больше активно, так, его активность имеет свои проявы, возможно, снова-таки для обычной людины. Она может чувствовать эту солнечную. Ну, безусловно, конечно, вот именно события вот это майские, которые mm -hmm. были, они были связаны с большими группами пятен. Не на группами пятен, mm -hmm. обычно говорят пятно, не пятно, группа пятен. Вот там накапливается энергия, которая преобразуется в конечном итоге в мощные вспышки. Две такие группы пятен проходили по диску Солнца в мае, а потом они уже три раза обошлись вместе с Солнцем, и все время идут от них мощные вспышки. Вот эти мощные вспышки создают так называемые радиационные бури, которые мы ощущаем, безусловно, на себе, хотя они кратковременные, а последующим последующем за ними следуют уже магнитные бури, которые охватывают всю планету, и тогда, конечно, это люди ощущают, безусловно, те, кто имеет какие-то хронические проблемы, хронические заболевания, mm -hmm. они это чувствуют, но вообще ощущает вся система наша, я бы сказал так, жизни, в которой мы живем. То есть энергетика, очень чувствует, это может, если нет соответствующих защит, то может выходить из строя подстанции электрические. Вот, системы связи, работа спутников на орбите вокруг Земли, она может быть нарушена, это все несет большие риски. Вот, поэтому эта тема находится сегодня просто на острие исследований, и у нас приводятся mm -hmm. такие исследования, и мы надеемся, что у нас получится, вот, по результатам этого события, мы должны получиться интересные результаты. Одесса имеет свой особенность, магнитную аномалию и как она среагировала на это событие, мы видим, что она реагировала очень такой интересным образом, чего в другом месте не было. Яким а вот тем, был? что там возникали очень мощные кратковременные явления, колебания геомагнитного mm -hmm. поля, которые в других местах не происходили. В вот. какой mm -hmm. мере это влияет на человека, не влияет, но вот то, что эта аномалия, в которой мы с вами сейчас здесь находимся, она mm -hmm и чувствительно по отношению к таким событиям и проявляет особым образом свою реакцию. Вот э, тут э, безусловно это очень интересное явление, которое надо изучать. Угу. А для того, чтобы изучать, треба знать и причины, так, чтобы потом зясовати, возможные наслідки, так. У осіх подій є якась визначена вже причина посилення сонячної активності. Ну, причина, конечно, нам известна. Есть причины, связанные с тем, что во время солнечной вспышки выбрасывается огромное облако плазмы, которое угу. может двигаться к Земле. Конечно, Земля может и не попасть. Земля все-таки маленькая. Попадет, не попадет. Это вот все есть неопределенность такая определенная. Но если попадает, а тем более сегодня выяснилось, что вспышки одна за другой, которые идут, они еще взаимно усиливают друг друга. Uh -huh. Вот называются такие все совместные явления. Вот так вот это безусловно мы знаем, как что такие явления. А вот суметь их прогнозировать, вот uh -huh. это вопрос гораздо сложнее. Мы видим, что происходит на Солнце, а как идет это к Земле, мы точно и не знаем. Мы уже видим это факту уже когда это воздействовало на землю вот, вот в этом есть mm -hmm. некоторые я бы сказал проблема который надо решать как мы сумеем вот заранее заранее суметь предупредить mm -hmm. людей и вообще быть готовыми встречи с такими событиями mm -hmm. Что треба ругать еще будь готовым ну чтобы быть готовым нужно вести соответствующие наблюдения особенно mm -hmm. вот мы упираем на то что мы хотим регистрировать региональные эффекты, потому что mm -hmm. в каждой зоне, в каждой широтной зоне своя реакция происходит. Вот у нас проект, который мы все готовим совместно с Латвией, украинско-латвийский, болгар болгарский и э, финский проект, учитывает вот как раз локализацию таких событий, то ли это происходит в высоких широтах, то ли это в низких широтах, что и как постилающая поверхность тоже реагируют. Вот наша Земля под вот нами с вами, она mm -hmm. очень четко воспринимает эти события в виде усиления тока, который течет mm -hmm. по поверхности Земли. То есть здесь очень много интересных явлений, и мы не просто так вам рассказываем, mm -hmm. а мы просто ведем соответствующее наблюдение и записи. Инколы с постеригаты и люди, чи можно неозброенным оком дивиться на Солнце и сношкой башита и сами группы сонячних плям? Ну, конечно, Возможно. да. Вот последняя группа 5-ту проходила вот буквально недавно, еще вот прошедшую субботу сразу большие группы пятен, при наличии некоторого такого, я бы сказал, фильтра можно было посмотреть на Солнце и увидеть эти пятна, так сказать, без всякого телескопа. Вот. Надо защищать глаза, но тем не менее. Вот. Поэтому это явление в поле внимания, повторяю, 25 цикл сейчас вот так сказать, мы смотрим, когда пройдет максимум, либо в этом году, либо в начале следующего года. Но, так сказать, угу. астрономы настроены угу. на активные исследования. Угу. Знаю, что у нас одесской обсерватории есть и новинки, так, частности, выдания новые и очередной выпуск астрономического календаря. Расскажите про них. Ну, у нас вот уже вышел юбилейный 25 й выпуск одесского астрономического календаря. Он постоянно улучшается, я бы сказал так, и в нем сейчас вот даже его назначение, как мы видим для себя, важно не только дать данные, какие там, где планеты находятся, когда Солнце стоит, а дать сведения о том, что мы знаем о окружающей нас Вселенной. И вот основания для этого у нас есть, астрономия сейчас очень активно развивается, телескопы новые используются. Вот все отражено в этом календаре. Надо сказать, что основателем этого календаря был профессор Каретников александр Григорьевич, который 20 выпусков этого календаря был руководителем, этого, главным редактором. К сожалению, мы расстались недавно с ним. В 85 mm -hmm. лет он ушел из жизни. Но он успел сделать очень много, именно в плане особенной издательской деятельности. Вот я хочу обратить ваше внимание на очень красивую книгу, которую он успел подготовить. Это «История Одесски». 150 лет истории Одесской астрономической обсерватории. Прекрасно написано, сопровождается фотографиями историческими и так далее. И мы стараемся как сохранять традиции календаря, который был заложил Владимир Григорьевич, но мы стараемся еще и расширять тематику, содержание календарей, рассказывать об интересных событиях. Этот год для нас особенный. 120 лет со дня рождения Георгия Гамова, который на ну, минуточку создал теорию рождения Вселенной. Так не каждый mm -hmm. день это происходит. Mm -hmm. и Не каждый ученый, вот ученый из одесса создал такую теорию. И она сегодня, эта теория, ну, оправдывается по, по всем параметрам. Конечно, она уточняется. И современные телескопы сегодня видят то, о чем говорил Гамов когда-то тогда, когда он только эту теорию писал на бумаги. Потому uh -huh. что он говорит, что мир возник когда-то, мы сегодня знаем, когда он uh -huh. возник, 13,8 миллиарда лет тому назад. До этого нашей вселенной просто не было вот, uh -huh. в данном пространстве. Да? А потом пошли какие-то процессы рождения материи. И вот сейчас телескопы заглядывают вот это... Время, в эту эпоху, когда Вселенная только родилась. Это вообще потрясающе. Мы до Земли никуда не едем, как говорится, mm -hmm. а можем обозревать всю Вселенную. Вот это сила и мощь современной астрономии. Когда мы видим ну, потрясающие картины первых галактик, первых звезд, телескоп Веба сейчас летает, он нам показывает, какие были первые галактики первые звезды. Через миллиард лет после большого взрыва уже все образовалось. Это угу. тоже потрясает просто темпы, какие происходили вот, во Вселенной такого рождения. Поэтому вот в календаре свой нашем и, и вот на ближайшей гаммаской конференции, которую мы планируем в августе месяце, надеемся вам рассказать, у нас будут очень интересные докладчики, ведущие ученые со всего мира. У нас даже построена программа так, чтобы мы могли работать с утра до вечера, потому что кто-то будет выступать там э, с, с востока, кто-то с Соединенных Штатов, кто-то из Европы, угу. чтобы успеть все могли выступить. Угу. Так что мы ожидаем тоже очень интересного результатов этой конференции, и она должна вот быть в стиле Гамова, который не видел никаких mm -hmm. границ исследований. Он считал, что наука и деда, и мы должны уметь обозревать всю Вселенную разом. Mm -hmm. Пане Михайло, і, звісно, на останок традиційне питання стосовно, повертаючись до космической погоди, так, якої нам очікувати найближчим часом? Ну, в ближайшее время у нас ожидаются некоторые, конечно, вот, я бы сказал, небольшие, небольшие магнитные бури, это в ближайшие пару дней должно быть. Вот. Но надо сказать, что основные такие носители э, вспышек, хотя вот, вот эта группа, которая уже еще раньше была, она еще продолжает быть активной. Вот еще буквально вчера еще было просто более десятка вспышек на Солнце. обращаю внимание, именно сами вспышки, вот когда они происходят, они на нас с вами mm -hmm. обязательно действуют. Нам от них никуда не деваться. Вот. Но большие бури, я так... Не думаю, що в ближайше стоит ожидати, просто нет пока таких забитів, які могли б к этому привести. А до цих спалхів на соціальність можна якось підготуватися ну, людині. Зрозуміло, якщо знає про свої загострення, можна так? А звичайні просто не, не планувати якісь активності чи що ви порекомендували? От Женя ситуація така, що самі спишки присказать зарані угу. крайне тяжело. А на сегодняшний день почти нет у нас таких возможностей. Мы только по факту можем говорить о его происхождении, о его явлении. Угу. Вот, поэтому это еще такой вопрос, который требует изучения. Это все дело угу. непростое. Я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час, завітали. Бажаю вам наснаги і подальших наукових, в тому числі відкриттів. З нами був Михайло Рябов, голова Одеського астрономічного товариства. Дякую, що дивилися. Ще побачимося. Дякую, Всього доброго.